Эпидемия? Да. Слушай, Кеш, давай я тебе чашечку принесу, чего попьешь? Не. Он на экспертизу отдавала. Будь здорова. Ой, спасибо. Так вот, я смог восстановить на ней стертую надпись. Там еле видные следы остались. Ручка оказалась корпоративная. Ага. Ну ты просто... Будь здорова. Просто гений, правда, Да, говорю, я видишь? пошел. Да, давай. Доброе утро, Николай Николаевич. Здравствуй, Василиса. Ой, будь здоров. Ой, спасибо. Вот, дело о карманниках в метро. Ну что ты прям, смотри, с места в карьер, прям... Я даже чаю хлебнуть не успел. О, так вы же сами просили с самого утра его принести. Да? Я забыл. Ой, хорошо вам, Николай Николаевич, у вас обогреватель есть. Ну что, тоже мерзнешь, что ли? Ну, есть Ну чуть-чуть. что уж там, забирай. Да нет, я не к тому сказала. У меня вот платок теплый, все нормально. А лекарства от гриппа изобрести не могут. Что, простите? Да я говорю, на прошлой неделе не придумали. Да, не говорите. ну ладно. Полное Да безобразие. ты иди, это я. Ага, да. Будь здорова. Это я сам с собой. Будьте здоровы. Ой, ладно, ладно, иди, я работай, пойду, да. работай. Ой, разрешите? Девушка, выйдите, пожалуйста, я вас приглашу. Простите, а разве вы участковый врач? Увы, к сожалению, я. Почему вы? Знаете, я не больная. Неужели? А я как специалист утверждаю, что у вас грипп. Может быть, но дело в том, что я из милиции. Здравствуйте, вам кого? Здравствуйте. Вы Любовь Максимова? Да, это я. Вы работаете медсестрой в поликлинике? Подрабатываю. Раз с 8 утра до 7 вечера сдавала хвосты по латыни и по анатомии. Да, и сдала. Еще и хорошо сдала. И кто может подтвердить, что вы вчера целый день были в институте? Нет, мне некогда, и вообще у меня грипп. Да мы вас вылечим, будьте здоровы. Нет, спасибо, все, я побегу, извините еще раз. Будьте здоровы. Будь здоров, Жан. Я здоров, Щепкин. Вот на тебе. Вот заключение и по Каменеву, и по Барашову. Спасибо огромное и будь здоров, Жан. Я здорова. Нет, по-моему, ты начинаешь заболевать. Я тебя предупреждал. А по-моему, ты ошибаешься, Я не ошибаюсь. Ты посмотри на свой цвет лица, Жан. Во-во-во. У меня замечательный цвет лица. Я видела только что себя в зеркало. Здоровый, нормальный, девичий румянец. Ты какой девичий румянец? У тебя лихорадочный румянец. Дай сюда. Ой, Убери руки, температура. пожалуйста, Щепки. Что вы, я не знаю, фамильярничай. Я думала, Макс приехал. Нет, это не Макс, это я. Ой, господи. Жан, что, заболела? Я вообще такая мелочь. Да, давай. Есть. Будь здорова. Я здорова. Нет, Жанетта, ты просто устала. Жан, ну скоро ты там, я уже упарила себя ждать. Леночка, ну ты же видишь, я собираюсь, понимаешь, по-честному, вот. Слушай, Жан, а как это? А нежное содержание гликогена, подожди, это бывает только при переохлаждении. И совершенно не учла то, что она пила эти таблетки китайские, которые я пью. Клади. Потеряла мужчину своей мечты. Кто там? Лен, я домой. Будьте здоровы, Жанна Петровна. Спасибо. Хочу тебя... Могу тебя подвезти до дома. Прелесть. Ой, это мне, да? Чего вас вовремя откопали? Ничего себе вовремя. Хотя мы с Максом успели обсудить наше бедственное положение. Да? Будьте здоровы. Ой, не говорите. Слушайте, что-то эта простуда уже 5-й день не проходит, а? Вам лекарства-то какие-нибудь выписали? Ой,
Там, чтобы простые антибиотики выписать, надо такое количество этих анализов сдать. Кошмар какой-то. Будьте здоровы. Очень интересно. А правда забавная реакция на препарат? Я больше никогда не буду для вас привлекательней. Ничего, Константин, а в той курице, которую вы вчера пожарили, не было ничего вот такого. Да нет, что вы было, обычная жареная курица с шафраном. Вот видите, я правду говорю.